Избирательная кампания приобретает новый смысл. Речь идет, если не о победе над Лукашенко, то о максимальной делегитимизации его власти. Регистрация кандидатов в президенты 14 июля не принесла сенсации. Главный оппонент Александр Лукашенко, находящийся за решеткой Виктор Бабарика, не был зарегистрирован. Собственно говоря, после ареста Бабарика другого решения по его кандидатуре и не могло быть. Было бы странным и нелогичным решение отправить главного конкурента за решетку и оставить его фамилию в избирательном бюллетене. Ведь заключение в тюрьму основного конкурента – это больше удар по легитимности победы Лукашенко, чем его нерегистрация. И уж было бы совершенно нелогично регистрировать Виктора Бабарика после того, как подписи в поддержку Валерия Цепкала были забракованы, ведь тогда все голоса сторонников последнего перешли бы к Бабарика. Тогда что означало заявление 12 июня о будущем Бабарика? «Я хочу, чтобы он пошел на выборы, мы не сделаем его узником совести». Видимо, власти рассчитывали, что после ареста Бабарика и массированной дискредитации его государственными СМИ популярность альтернативного кандидата резко упадет, и в таком случае он не будет представлять опасности даже в случае регистрации. Но все получилось с точностью да наоборот. Общественная поддержка, напротив, возросла, ведь заработал фактор симпатии к жертве произвола. В результате у Лукашенко не было иного выбора, кроме как исключить Бабарика из избирательного процесса. Такое решение означает серьезные перемены в политической жизни Белоруссии. Меняется образ Лукашенко, способ легитимизации его власти и даже природа правящего режима. Действующий президент пожертвовал имиджем сильного политика, который не боится конкуренции. На протяжении многих лет, начиная с первых президентских выборов, Лукашенко успешно презентовал образ победителя. Он побеждал реальных и сильных оппонентов, а не искусственных противников, и во многом на этом базировалась его легитимность. Но теперь сложилась такая ситуация, что он вынужден спасать свою власть любой ценой. Не до жиру быть бы живу, он не может скрыть ни от населения, ни от чиновников, что испугался реальной конкуренции с сильными оппонентами, и теперь главными его соперницами стали женщины. Теперь он вынужден показывать всем, обществу, номенклатуре, иностранным субъектам, что он слабак, что его легитимность сомнительна, и что вся информация о рейтинге в 76% туфта, ибо с таким рейтингом можно было регистрировать всех альтернативных кандидатов. Та ситуация, которая сложилась после регистрации, потребовала от оппонентов режима разработки новой тактики. Самым оптимальным вариантом было бы объединение всех альтернативных претендентов вокруг одного кандидата и одного сценария, а остальным сняться. Было объявлено об объединении штабов Виктора Бабарика, Валерия Цепкала и Светланы Тихановской в поддержку последней. Такой ход отразил настроение значительной части политизированной общественности. Но дело в том, что объединить штабы легче, чем объединить электорат. Кроме того, Светлана Тихановская постоянно презентовала себя в качестве технического кандидата. Она заявляла, что не претендует на должность президента, а участвует в кампании только ради моральной поддержки своего мужа. И вдруг неожиданно для себя она оказалась на вершине общенационального протеста. И чтобы снять эту проблему, был придуман достаточно изящный ход. Сама Светлана и ее напарницы заявили, что она не собирается управлять государством. Ее функция в качестве президента сводится к тому, чтобы освободить политзаключенных и провести новые демократические выборы. Это жест вопреки политической арифметике по законам высшей электоральной математики. Лукашенко демонстрирует уверенность. США снизили порог чувствительности к диктаторским практикам в Белоруссии. Внешнеполитическая линия официального Минска сохранится. Постепенное выстраивание дистанции с Россией, сближение с Западом в сфере торгово-экономического и инвестиционного сотрудничества, но без ущерба для позиций политического режима и интересов семьи Лукашенко. Бывший дипломат Валерий Ковалевский прокомментировал кадровые перестановки в дипломатическом корпусе. Лукашенко впервые за 12 лет назначил нового посла Белоруссии в США. Возвращение послов в столице после такого долгого перерыва уже само по себе знаково. Такой ситуации не должно было быть изначально. Оно затормозило и даже отбросило назад отношения двух стран. Надо отдать должное обеим сторонам, в особенности белорусской дипломатии, нашедшей силы исправить это отклонение. Вместе с тем, значительного поворота в отношениях пока лучше не ждать, прежде всего из-за выборов в Белоруссии, которые уже сейчас демонстрируют ухудшение по сравнению с предыдущими президентскими кампаниями. Олег Кравченко на сегодняшний день лучший специалист по США в Белоруссии. У него длительный опыт руководства посольством в Вашингтоне. На посту замминистра он курировал отношения и регулярно приезжал в США. Он сопровождал нормализацию отношений. Кроме того, Кравченко вывел уровень публичной дипломатии Белоруссии в США
на качественно новый уровень благодаря своему активному участию в открытых мероприятиях, что является нормой в Вашингтоне, но чего до этого белорусские дипломаты избегали. Примечательно, что Кравченко работал в посольстве в те годы, когда было особенно сложно добиваться хоть каких-нибудь результатов ввиду рекордно плохих двусторонних отношений. Сейчас у него будет возможность поработать в куда более благоприятной обстановке при условии, что США не станут резко реагировать на уже сейчас очевидно плохие действия власти на выборах. Обмен послами – хороший знак сам по себе, но Госдепартамент уже выразил обеспокоенность репрессиями против гражданского общества в Белоруссии. Но США и Евросоюз уже несколько лет принимают режим Лукашенко таким, какой он есть, и развивают отношения зажав нос. Их порог чувствительности к диктаторским практикам в Белоруссии сильно снизился по сравнению с периодом до захвата России и Крыма. Поэтому на этих выборах резкую реакцию Вашингтона стоит ожидать и только в случае еще большего ухудшения действий режима Лукашенко по сравнению с текущим этапом, который уже побил рекорды по репрессиям до дня голосования. Лукашенко также назначил послов в Нидерланды, первый заместитель министра иностранных дел Андрей Евдоченко, Австралию, замминистра иностранных дел Андрей Дабкюнас, Великобританию, экс-министр финансов Максим Ермолович и Казахстан, бывший министр промышленности Павел Утюпин. Похоже на демонстрацию уверенности Лукашенко в своем завтрашнем дне. Направление опытных дипломатов и таких весомых авторитетных фигур, как бывший министр финансов Ермолович в ключевые столицы, может помочь режиму предотвратить резкий ответ на результаты выборов и продолжить внешнеполитическую линию, выработанную в последние годы. По «Газпрому» в Европе ударили, откуда никто не ждал. Израильское правительство одобрило соглашение с европейскими странами о строительстве газопровода, который будет снабжать Европу природным газом, пишет Reuters. Израиль может стать новым поставщиком для Европы, которая ищет замену «Газпрому». Трубопровод EastMed, который пройдет по дну Средиземного моря, предназначен для транспортировки газа из Израиля и Кипра в Грецию, Италию и другие европейские страны. Его строительство оценивается в 6 миллиардов евро, запуск планируется в 2025 году. Газопровод будет транспортировать 10 миллиардов кубометров газа в год с возможностью удвоения пропускной мощности. Еврокомиссия выделила 35 миллионов евро на подготовку технико-экономического обоснования проекта. Соглашение о строительстве является исторической вехой, превращающей Израиль в экспортера энергоресурсов, заявил министр энергетики страны Ювали Стейниц. Ранее страна только импортировала газ. С начала года поставки «Газпрома» в Европу резко упали, снижение составило около 20%. Из-за сокращения спроса и рекордной заполненности хранилищ стоимость газа в Европе опустилась до такого уровня, что «Газпрому» оказалось невыгодно продавать его. Сильнее всего сократился транзит по украинскому маршруту. Если 30 декабря он составлял 262 миллиона кубометров, то 7 января только 92 миллиона кубометров. Подписанный перед Новым годом контракт с Киевом вводит минимальный объем прокачки. В 2020 году он равен 65 миллиардам кубометров. Это означает, что в сутки российская компания в любом случае оплачивает транзит порядка 180 миллионов кубометров газа, даже если не использует мощности в полном объеме. В те же сроки загрузка газопровода Ямал-Европа, идущего через Беларусь, опустилась на 24%, до 70 миллионов кубометров. Такая ситуация вдвойне необычна, поскольку маршрут считается максимально эффективным для «Газпрома». Он был загружен на уровне выше 100 миллионов кубометров в сутки как в холодную зиму 2018 года, так и год назад, когда зимняя температура была существенно выше. Израиль разрабатывает крупнейшее месторождение Левиасан, запасы которого оцениваются в 621 миллиард кубометров. В декабре 2017 года Кипр, Греция, Италия и Израиль договорились о строительстве газопровода EastMed протяженностью 2000 километров. Газопровод соединит Левиасан и кипрское газовое месторождение Афродит с европейским рынком.
США считают главу Чечни Рамзана Кадырова причастным к многочисленным нарушениям прав человека. По данным Госдепа, ситуация с правами человека в Чечне ухудшилась на фоне пандемии коронавируса. Госдепартамент США в понедельник, 20 июля, объявил о введении санкций против главы Чечни Рамзана Кадырова, а также его жены Медни Кадыровой и его дочерей Айшаты Карины Кадыровых в связи с многочисленными нарушениями прав человека в Чечне, участившимися на фоне пандемии коронавируса. У Госдепа имеется подробная достоверная информация о том, что Кадыров несет ответственность за многочисленные нарушения прав человека, включая пытки и внесудебные казни, совершавшиеся на протяжении более 10 лет, указано в пресс-релизе, распространенном Госдепом. Соединенные Штаты обеспокоены тем, что Кадыров пользуется пандемией коронавируса для оправдания дальнейших нарушений прав человека в Чечне, говорится в документе. США призвали своих союзников ввести аналогичные санкции против главы Чечни. Ранее в отношении Рамзана Кадырова Вашингтоном уже были введены экономические санкции, подразумевающие в том числе заморозку его активов в США для него самого и его семьи. В Госдепе подчеркнули, что поощряют аналогичные меры со стороны государств-единомышленников. Наряду со многими другими странами США неоднократно выражали обеспокоенность по поводу сообщений о нарушении господина Кадырова публично и в частном порядке, говорится в заявлении Госдепартамента, выполняющего в США функцию Министерства иностранных дел. Так, в 2018 году США и 15 других стран призвали московский механизм ОБСЕ создать миссию для установления фактов злоупотреблений в отношении ЛГБТ, правозащитников, представителей независимых СМИ. Реагируя на заявление госсекретаря США Майка Помпео о введении санкций, Рамзан Кадыров опубликовал в своем телеграм-канале фото, на котором он стоит на фоне стеллажей с оружием и держит в руках 2 автомата. Подпись под снимком гласит: «Помпео, мы принимаем бой. Дальше будет интереснее». Далее следуют 2 смайлика. Тем временем официальный представитель МИД России Мария Захарова заявила, что Россия будет не просто сформулировать зеркальный ответ на этот недружественный шаг Соединенных Штатов, но что-нибудь придумаем, пообещала она. Также пресс-секретарь президента России Владимира Путина Дмитрий Песков прокомментировал фото, которое опубликовал глава Чечни Рамзан Кадыров в ответ на то, что его и его семью внесли в санкционный список. По словам Пескова, граждане России имеют право хранить и носить огнестрельное оружие. При этом он отметил, что для этого нужны специальные разрешения. Он заверил, что российское законодательство довольно строго в вопросе ношения оружия. Также Песков пояснил, что если закон нарушен, то неважно, допустил такое губернатор, мэр или президент, его должны наказать по закону.